Как правильно приготовить и применять лук с сахаром от кашля? Добавить комментарий. Ваш комментарий. Популярные разделы. Цветы розы. Актуальное. Зимой популярные статьи. Поиск по сайту. Найти лук с сахаром от кашля. Лук – источник большого числа витаминов и минералов, которые сохраняются в нем даже после термической обработки. Вместе с сахаром он помогает избавиться от симптомов простуды, включая и кашель. Средство разжижает мокроту и выводит ее из дыхательных путей. Сахар активизирует выделение сока из овоща, делает лекарство сладким. Лук содержит не только аскорбиновую кислоту, фитонциды, фруктозу и эфирные масла, но и массу других полезных веществ, представленных в таблице: витамины В1, тиамин 0,5 мг, В2, рибофлавин 0,2 мг, В5, пантотеновая кислота 0,1 мг, В6, перидоксин 0,1 мг, В9, фолиевая кислота 9 микрограмм, С, аскорбиновая кислота 10 мг. Е-токоферол 0,2 мг, pp. Никотиновая кислота 0,5 мг, H, биотин 0,9 микрограмма, макроэлементы: кальций 31 мг, магний 14 мг, натрий 4 мг, калий 175 мг, фосфор 58 мг, кремний 5 мг, сера 65 мг. Микроэлементы: железо 0,8 мг, цинк 0,85 мг, йод 3 микрограмма, медь 85 микрограмм, марганец 0,23 мг, хром 2 микрограмма, фтор 31 микрограмм, бор 200 микрограмм, кобальт 5 микрограмм, алюминий 400 микрограмм. Никель 3 микрограмма, рубидий 476 микрограмм. Пищевая ценность: калорийность 41 килокалория, белки 1,4 г, жиры 0,2 грамма, углеводы 8,2 грамма, пищевые волокна 3 грамма, вода 86, город, органические кислоты 0,2 грамма, зола 1, город, крахмал 0,1 грамма, моноидисахариды 8,1 грамма. Овощ содержит витамина С больше, чем цитрусовые, поэтому играет важную роль при выздоровлении. Лук помогает бороться с патогенной микрофлорой и предотвращать ее размножение, устранять воспалительные процессы, разжижать и выводить мокроту из организма. Благодаря комплексному терапевтическому воздействию, средства из этого овоща используют для лечения как сухого, так и влажного кашля. Независимо от его природы. На влажный кашель луковый сироп воздействует как муколитическое средство, разжижает и выводит мокроту из бронхов. При сухом кашле раствор снимает его удушающие приступы. Лук и сахар снижают спазмы и устраняют першение в горле. Как правильно приготовить? Для приготовления сиропа от кашля подойдет желтый или красный лук. Сахар используют белый или тростниковый. Предварительно репку обдают кипятком для устранения резкого запаха. Традиционный рецепт лекарства приведен ниже. Ингредиенты: луковица 1 шатэ. Сахар 100 г. До приготовления очищают и нарезают лук. Выкладывают часть овоща в стеклянную емкость, посыпают его частью сахара. Слои чередуют. Закрытую тару оставляют в темном месте на 10 часов. Сок, который пустит лук, фильтруют и сливают в отдельную емкость. Другие вариации рецепта в народной медицине используют и другие рецепты лекарств от кашля на основе жгучего овоща. С яблоком средство хорошо размягчает и выводит мокроту из дыхательных путей. Ингредиенты: лук 1 шатэ. Яблоко 1 штат, кипяток 1 лист, сахар 30 грамм. Приготовление: лук и яблоко разрезают на 8 частей. Компоненты выкладывают в эмалированную тару. Заливают кипятком. Томят на малом огне до размягчения лука. Полученную кашицу отжимают через марлю, отвар переливают в термос, смешивают с сахаром. На луковой шелухе эликсиром лечат кашель любого происхождения. Средство эффективно при хроническом бронхите. Ингредиенты: лук 2 шатэ. Вода 1 литр, сахар 200 грамм. Приготовление: смешивают воду и сахар, ставят тару на плиту для нагревания. В кипящую воду кладут неочищенный овощ. Варят средство на малом огне 40-50 минут. Овощ извлекают, а полученный отвар охлаждают. С медом луково-медовый сироп лечит затяжной кашель, благотворно воздействует на нижние дыхательные пути. Ингредиенты: лук 1 шатэ. Вода 200 мл, мед 50 грамм. Приготовление: овощ измельчают. Заливают его водой и подогревают. После закипания в отвар добавляют мед.
Через 30 минут отвар фильтруют. С имбирем такое средство избавляет от сильного кашля. Имбирь усиливает действие традиционного лукового сиропа своими иммуномодулирующими свойствами. Ингредиенты: луковый сок 10-15 мл, щепотка сухого имбиря. Приготовление простое: щепотку порошка растворяют в 1 ст. Листы сока. Как применять лекарство? Классическое средство из лука и сахара употребляют только в разведенном виде по 20 мл 4 раза в сутки, после еды. Длительность терапевтического курса – не более недели. Хранят состав 2 дня в холодильнике, в плотно закрытой стеклянной таре. Лекарства из яблок и лука употребляют на протяжении суток по 1/4 ст. Отвар готовят ежедневно. Сироп из неочищенного овоща и сахара принимают трижды в сутки по 2/3 ст. Лекарства из меда, лука и сахара употребляют по 20 мл не менее 4 раз на день, после еды. Держат средства в холодильнике. Имбирную смесь принимают по 1-2 часа. С интервалом не менее 6 часов. Лечение беременных женщин и детей. При беременности специалисты не рекомендуют прием медикаментов, поскольку они способны оказывать пагубное воздействие на плод. Сироп из жгучего овоща и сахара при кашле – достойная альтернатива фармацевтическим препаратам. Средство безопасно для матери и ребенка, быстро избавляет от симптомов простуды и насыщает организм витаминами и минералами. Схема приема стандартная. Специалисты по грудному вскармливанию не дают точного ответа на вопрос, влияет ли употребление лукового сиропа на вкус и запах грудного молока. Если после употребления лекарства кормящая женщина замечает повышенную раздражительность или возбудимость ребенка, тот отказывается от приема пищи или у него учащается сердцебиение, сироп не употребляют до конца лактации. Сироп безвреден для лечения детей, но для снижения риска аллергии или других неприятных реакций организма объем лекарства для ребенка до 12 лет уменьшают на 30-50%. Если взрослые принимают средство в разведенном виде по 20 мл 4 раза в сутки, то детям дают его по 10 мл 3 раза. Противопоказания: запрещено употребление лукового сиропа людям с почечной недостаточностью, патологиями желчного пузыря, гастритом, заболеваниями сердечно-сосудистой системы, сахарным диабетом, язвой желудка и аллергией на овощ. При лечении важно соблюдать дозировки средства и длительность лечения. Отзывы: приведем отзывы людей, испытавших на себе действие лука при кашле. Ольга, Г. Ялта: я рекомендую добавлять в луковый сироп капельку меда, если у вас нет на него аллергии. Лекарство становится вкуснее и полезнее, так как мед обладает иммуноукрепляющим эффектом. Брать для лекарства плоский ялтинский лук я не рискнула, у него нет резкого запаха и вкуса. Наталья, город Иркутск: закрывайте лекарство очень-очень плотно. Я не крепко закрыла банку с луковым сиропом и получила неприятный запах на весь холодильник. Средство отличное, лечусь им сама и даю дочери, хотя корень солодки ее не заставить выпить. Кашель проходит за 2-3 дня. Ирина, город Ангарск: использую для приготовления мед вместо сахара, получаю лекарство от кашля, мощный стимулятор иммунитета и вкуснятину, которую запиваю чаем. От кашля избавляюсь в первые дни лечения. Но сироп получается калорийным. Совмещать с диетой не получится. Заключение: луковый сироп богат витаминами, минералами и маслами, отлично справляется с лечением сухого и влажного кашля. Лекарства готовят с яблоками, имбирем, медом, используют и овощ в шелухе. Средство обладает отхаркивающим и иммуностимулирующим эффектами, подходит для детей и беременных женщин, но имеет и ряд противопоказаний. Перед лечением проконсультируйтесь с врачом. Watch this video on YouTube.